Всем привет! Мы оказались в Нарваис. Что можно посмотреть в Нарваису? Это, во-первых, берег очень чистый светлый песочек. В самом городе есть небольшой парк, несколько магазинов, очень много спа разных и отелей. Ну, езди покушать, где время провести. В такие дни понимаешь, счастье это не место, это момент и люди рядом. Воздух пахнет свободой, соснами и чем-то по-настоящему правильным. Спасибо Нарваису за этот апрель, за то, что напомнил, отдых это не билеты, это состояние души.